Найктрonic Z6 – умная подушка для людей, страдающих храпом. Принцип работы устройства внутри подушки продуман до мелочей. Искусственный интеллект улавливает звук храпа, определяет точку, в которой находится наша голова, отправляет сигнал подушке, она меняет форму при помощи воздушного компресса и наша голова мягко изменяет положение, что автоматически прекращает храп. При этом уровень шума самого механизма не выше 28 дБ. Вся информация собирается приложением, в котором вы можете видеть данные о самом сне, о его времени, о количестве прерываний храпа на ночь, периодах, в которые это происходит и другие данные. Работа подушки тестировалась клинически, ее эффективность и безопасность доказана. Внутри корпуса расположены 6 отдельных блоков с датчиками, благодаря которым искусственный интеллект определяет расположение нашей головы и надувает один из блоков, чтобы переместить нас на другую часть подушки.